В работе трансмиссия от Volkswagen транспортера 2.5. Дизель шестиступенчатая. У человека была жалоба, сильный шум на холостых оборотах и при движении. Соответственно, проблема была в подшипнике первичного вала задним. То есть он, грубо говоря, вышел из строя. Вот. Подшипники мы заменили все. Соответственно, на всех валах подшипники стоят новые, оригинальные. Вот, коробка готова к сборке. Подшипник, когда у человека вышел из строя, натерла заднюю крышку. Но не криминально, соответственно, это не рабочая поверхность, просто будут такие вот натертости. Но это все, грубо говоря, будет прекрасно работать. Сейчас будем наносить герметик и склеивать обратно. Коробка транспортера собрана. Заменили сальники, соответственно. Новые стоят. Все, готово к установке. Можно сказать, в идеал привели. Ресурс увеличили. Человек будет счастлив.